الله أكبر الله أكبر الله أكبر أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على حي على الفلاح. حي على الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون قال اخسئوا فيها ولا تكلمون إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين فاتخذتموهم سخريا حتى أنساكم ذكري وكنتم منهم تضحكون إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون गुज़श्ता जुमे के खुतबे में मैंने हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के इक़्तिबास के हवाले से В прошлой пятничной проповеди я рассказал о мольбе, приводя цитаты из Писаний Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалам, а также о том, как можно обрести умиротворение и успокоение посредством мольбы, о философии мольбы и об этикете мольбы. Каковы критерии истинной мольбы, которым должен соответствовать мольба верующего? На самом деле о духе и философии мольбы уже рассказано в Священном Коране, и они раскрыты Хазратом Обетованным Мессией алейхиссалам, получившим знания от Всевышнего Аллаха. Об этом существуют короткие изречения Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалам, в которых рассказано о том, как нужно возносить мольбу и об этикете мольбы. Узнав их и действуя в соответствии с ними, человек может понять суть мольбы. На одном из собраний Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам сказал: для того, чтобы мольбы были приняты, необходимо, чтобы человек произвел в себе чистые преобразования. Если он не избавился от грехов
и продолжает приступать к пределу Всевышнего Бога, то его молитвы остаются недейственными. В другом изречении Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам говорит: для связи со Всевышним Аллахом необходима своего рода полная отрешенность от этого мира. Мы снова и снова призываем свою общину принять это, потому что до тех пор, пока любовь к этому миру не охладела в сердце и в душе не появилось естественное и сильное чувство отрешенности от мира, стойкость в вере остается недоступной. То есть должно возникнуть то естественное, присущее природе каждого человека чувство, которое устанавливает связь между Всевышним Богом и Его слугой. Так что мы должны стремиться ощутить в себе это присущее человеческой природе сильное чувство и относиться к ним с полным вниманием. Если мы будем продолжать молиться Всевышнему Богу, то по милости Всевышнего Аллаха рано или поздно мы ощутим в себе это чувство. В другом месте Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам сказал: благодаря тем мольбам, которые совершаются, обратившись к Богу всем своим ликом и с полной погруженностью, появляются сверхъестественные результаты. Но следует помнить, что принятие мольбы исходит от Бога. Для принятия мольбы есть определенное время. Так, например, утро является особым периодом времени, который обладает особенностью и который нет у другого периода времени. Для вознесения мольбы есть также и другие периоды времени, в которых рождаются принятие и выполнение мольбы. Каждое дело, которое человек начинает делать утром, после отдыха со свежими силами, приносит хорошие результаты. В отличие от того, как в наше время некоторые люди целую ночь или допоздна сидят в интернете, или перед телевизором, или погружены в мирские дела, и когда утром они встают невыспавшимися, могут ли они совершать молитву должным образом? И может ли появиться благословение в их других делах? Каждый человек, даже мирской человек, для достижения наилучшего результата в каком-то деле начинает делать это после отдыха, со свежими силами и с полной сосредоточенностью. Обетованный Мессия алейхиссалам сказал, что вы должны искать наилучшее время для обращения к Богу с мольбами и то состояние, во время нахождения в котором ваша мольба бывает принята. Затем в другом месте обетованный Мессия алейхиссалам сказал: милосердие Аллаха над тем человеком, который боится Его, находясь в состоянии спокойствия, так же, как он боится Его, когда на его долю выпадает несчастье, того, кто не забывает Всевышнего Бога в период спокойствия, Бог не забывает в период несчастья. И молитвы того, кто в спокойный период живет в роскоши, забывая Бога, и начинает молиться только в период бед, не принимается. Когда не спосылается Божья кара, дверь покаяния уже закрывается. Он насколько же счастлив тот человек, который до низведения Божьей кары посвящает себя мольбам, раздает подаяние и проявляет уважение к повелениям Бога и проявляет доброту к творениям Аллаха. То есть он старается выполнять все повеления Всевышнего Бога и проявляет к ним уважение. Далее обетованный Мессия алейхиссалам говорит: и он совершает свои добрые дела красиво. Это является признаком счастья. Дерево узнается по его плодам. Также легко распознать счастливого и несчастного. Плоды добрых дел человека со счастливой природой бывают сладкими и вкусными, вкусив которые все скажут, что это дерево, приносящее сладкие плоды. Так как дела несчастного человека не бывают делами, выполняющих
обязанности перед Аллахом и обязанности в отношении Его слуг. Это было несколько изречений Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалам, которые я представил вашему вниманию для того, чтобы у вас появилось глубокое понимание необходимости установления глубокой связи со Всевышним Аллахом, и для того, чтобы мы узнали о путях и методах обращения к Аллаху с мольбой, и для того, чтобы мы обратили внимание на свое исправление, и для того, чтобы, узнав о правильной этике вознесения мольбы, мы обратили свое внимание к мольбам. И для того, чтобы мы были причислены к тем людям, которые получают часть из блага этого мира и будущей жизни. Это та важная тема, которую должен понять и применить свои знания на практике каждый человек, уверовавший в искренне и самозабвенно любящего святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, Хазрата Обетованного Мессию и обещанного Махди алейхиссалам, и имеющий честь дать ему обет верности. Эта тема является важной для того, чтобы отличить истинно верующего от претендующего о вере на словах. Нам необходимо постараться понять тему мольбы, о которой рассказано во многих аятах Священного Корана. Для этого, как я уже сказал, говорит Хузур, необходимо рассматривать эту тему взглядом Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалам, для того, чтобы мы обратили свое внимание к мольбе, узнав мудрость мольбы, философию мольбы и этикет мольбы. И не только обратить свое внимание на мольбу, но и совершать такие мольбы, которые принесут результат. Потому что без этого жизнь лишена смысла. Люди нуждаются в мольбах, приносящих результат, для того, чтобы улучшить свою жизнь. Бог не нуждается в наших поклонениях, и для Него не важно, просим ли мы у Него что-то или нет. Это мы являемся теми, кто нуждается в мольбах в соответствии с повелениями Всевышнего Аллаха, и мы нуждаемся в тех мольбах, которые приносят плоды. Всевышний Бог самодостаточен, поэтому Он повелел святому пророку, саллаллаху алейхи вассалям, объявить: скажи, не обращал бы на вас внимания владыка мой, если бы не мольба ваша. Сура Аль-Фуркан, аят 78. В этой связи Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам сказал: совершенным поклоняющимся может быть только тот, кто приносит другим пользу. И в этом аяте еще более подробно разъяснено, что если вы, о люди, не будете обращаться к владыке моему с мольбами, то он не будет обращать на вас внимание. Другими словами можно сказать, что он, Бог, обращает внимание на поклоняющегося Ему, Он обращает внимание на обращающихся к Нему с мольбами. Так что, если мы хотим установить связь со Всевышним Аллахом и хотим, чтобы наши добрые желания исполнились, и хотим увидеть поражение врагов, тогда мы должны обратить свое внимание к мольбам
и стараться стать истинно поклоняющимися. Дай нам, Аллах, способность стать истинно поклоняющимися и внуши в нас дух истинного поклонения, и сделай так, чтобы мы увидели плохой конец своих врагов. В настоящее время нашими врагами являются те люди, сердца которых наполнены безмерной враждой, злобой и ненавистью. Таких людей особенно много в Пакистане, некоторых районах Индии, а также попавших под их влияние людей, живущих в маленьких городах некоторых мусульманских стран Африки. Они начали проявлять все виды ненависти. И в первых рядах этой вражды и ненависти стоят так называемые богословы и муллы Пакистана. Они не упускают ни одной возможности совершения низкого враждебного поступка, направленного против Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам. И они постоянно ищут возможность причинить боль мусульманам Ахмади. По их представлениям, вина мусульман Ахмади состоит только в том, что они любят Хазрата обетованного Мессии имама Махди алейхиссалам и преданы этому человеку, искренне и самозабвенно любящего святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Мусульмане Ахмади любят его и преданы ему потому, что в нашу эпоху он создал в них искреннюю любовь к святому пророку, саллаллаху алейхи вассалям. Мы любим Хазрата обетованного Мессию имама Махди алейхиссалам потому, что посредством него нам было даровано глубокое понимание истинного единобожия. Так что те люди, которые настроены враждебно и проявляют ненависть к Хазрату обетованному Мессии алейхиссалам, на самом деле восстают против человека, искренне и самозабвенно любящего святого пророка, саллаллаху алейхи вассалам, и призывающего к истинному единобожию. То есть они противодействуют тому слуге Всевышнего Аллаха, которому обращено внимание Всевышнего Аллаха, в соответствии со словами Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам, что Аллах обращает внимание к тому, кто поклоняется ему. В наше время нет никого, поклоняющегося Всевышнему Аллаху, больше, чем он. Как мы видели в прошлом плохой конец наших врагов, так мы видим это и сейчас. Ежедневно в Пакистане происходят такие события, которые показывают, как Всевышний Аллах наказывает злословящих Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам. Всевышний Аллах наказывает их таким образом, что это становится поучительным уроком для многих других людей. Люди, живущие в Пакистане, являются свидетелями этих событий, но по некоторым причинам, говорит Хузур, я не называю те места в Пакистане, где Всевышний Аллах подверг наказанию злословящих Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам. Есть разного рода злословящие. Среди них были такие злословящие Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам, которых люди считали праведными и добрыми людьми, но они не только были обвинены в страшном преступлении, но и их вина была доказана. И те же самые люди, которые считали их святыми, выгнали их с унижением и позором. Произошли также такие события, во время которых Всевышний Аллах явил людям их унижение и позор. И это вызвало стыд у их последователей и укрепило веру мусульман Ахмади.
Иногда люди совершают такие низкие поступки и выдвигают такие грязные обвинения в адрес Хазрата Обетованного Мессии, алейхиссалам, о которых мне пишут люди, говорит Хузур, и они бывают опубликованы в газетах. Но по причине того, что они настолько грязные и низкие, я не могу рассказывать о них. Насколько низки мысли и поступки этих людей только из-за их враждебности к имаму времени. Большинство людей в Пакистане либо совсем бесчувственные, либо боятся. Это также относится и к людям, живущим в Индии. Видя весь этот позор и унижение этих так называемых болеющих за ислам, они не извлекают из этого никакого урока для себя. Но если бы они поразмышляли над этим, то они поняли бы, что те унижения и позор, которым они были подвергнуты, их поразили только из-за их враждебности к имаму времени. Но когда в других странах мира, например, как я уже говорил, в африканских странах, люди видят унижение и позор своих богословов, они обращаются к Ахмадияту. Во многих районах Африки Ахмадият распространился по той причине, что когда люди увидели плохое состояние своих богословов, они увидели истинную веру в Ахмадияте, потому что у них хватает смелости извлечь уроки из поступков своих так называемых богословов и найти истину. Как бы то ни было, я хочу сказать мусульманам Ахмади, чтобы они не беспокоились в связи с низкими действиями противников Ахмадията. Недавно один мусульманин Ахмади написал мне, что вражда противников Ахмадията усилилась и дошла до того, что они стали совершать самые низкие поступки. Они портят портреты Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалам или изображают на них всякие низкие вещи и проявляют к нему большое неуважение, причиняя этим боль сердцам мусульман Ахмади. Это невозможно терпеть, и наши сердца разрываются от боли. Они развешивают такие грязные плакаты на стенах домов, что благородные люди сами снимают их со стен своих домов. Испытывая сильную боль от всего этого, мусульмане Ахмади плачут. Я написал ему, говорит Хузур, чтобы они проявляли терпение и молились, потому что мы научены тому, что когда враги поднимают большой шум и приступают все пределы в своих безобразных выходках, мы полностью растворяемся в своем невидимом друге, то есть Всевышнем Аллахе, и в мольбах, обращенных к Нему. Так что всегда помните об этом и уделяйте еще больше внимания мольбам. В этом содержится урок для нас, чтобы, укрепив свою связь со Всевышним Аллахом, мы растворились в Нем. Те люди, которые унижают пророков Аллаха, сами призывают на себя погибель, потому что те, кто унижали пророков Всевышнего Аллаха, всегда были уничтожены Аллахом. Если эти люди не прекратят творить свои плохие дела, на них обрушится меч мольбы, который по повелению Всевышнего Аллаха обрушился на Лехрама. Поэтому свою боль, свои мучения и плач представьте перед Всевышним Аллахом, и пусть Всевышний Аллах сделает этих злодействующих поучительным примером для всех людей. На собрании 19 апреля 1904 года Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам сказал: «Когда я молился за свою общину и за Кадиан, я получил следующее откровение. Они твои и мои враги отошли от общечеловеческих норм морали. О мой владыка, разбей их на мелкие кусочки. В моем сердце появилась мысль
وأنجز وعدك وانصر عبدك وأرنا أيامك وشهر لنا حسامك ولا تذر من الكافرين شريكا. Какое это имеет отношение ко мне? И вдруг мой взгляд упал на молитву, которая год назад была написана на стене Байтут Дуа. «О мой владыка, услышь мою мольбу, разбей моих и твоих врагов на мелкие кусочки и выполни свое обещание, и помоги своему слуге, и яви нам свои дни, и занеси над моими и твоими врагами свой меч». Тогда я посмотрел на эту молитву, я понял, что пришло время принятия этой молитвы, и теперь Всевышний Бог явит нам свои знамения. И не оставляя ни одного из злодея из неверующих. Отвергающих обетованную Мессию Махди алейхиссалам много, но бывают такие, которые доходят в своих злодеяниях до предела, и эта мольба имеет отношение к ним. Затем обетованный Мессия алейхиссалам говорит: получив откровение, я увидел эту мольбу на стене, мне стало понятно, что это время является временем принятия моей мольбы. Всегда действовал и продолжает действовать обычай Аллаха, что Аллах устраняет тех людей, которые становятся преградой на пути Его пророков. Эти дни являются днями большой милости Всевышнего Бога. Увидев их, увеличивается вера и убежденность в сущности Всевышнего Бога. Увидев, как Он проявляет это, растет убежденность в существовании сущности Всевышнего Бога. И такого рода примеры Всевышний Аллах являет общение обетованного Мессии алейхиссаламе сегодня. С одной стороны, мы видим злословие врагов Ахмадията, а с другой стороны успехи общины. Нет никакого сомнения, что и в Пакистане есть благородные люди, такие, например, как снимающие плакаты со стен своих домов, но большинство из них проявляет безмолвное благородство. Как сказал в свое время третий халиф обетованного Мессии, да помилует его Всевышний Аллах, благородство существует, но оно безмолвно. Но есть такая группа людей, пишущих в англоязычные газеты, которые, увидев большую несправедливость, приступившую все пределы, начали возвышать голос против него. Нам нужно чаще читать эту мольбу, которую обетованный Мессия алейхиссалам получил в откровении, чтобы злодеи были уничтожены, и чтобы благородные люди страны были защищены от зла этих злодеев, и в первую очередь были защищены мусульмане Ахмади, страдающие от зла этих злодеев. Так что каждому мусульманину Ахмади необходимо жить с терпением и мольбой. В различных городах, разных районах Пакистана эти злодеи строят планы против мусульман Ахмади. Но наш Бог наилучший из замышляющих, и Он обращает их замыслы против них самих. И только Он один есть тот, кто защищал нас от этих страшных замыслов. Так что никогда не отпускайте Божьего подола. Если члены общины делают дела, соответствующие угождению Всевышнего Бога, и вместе поклоняются Всевышнему Богу, то если Аллаху будет угодно, очень быстро может произойти их духовное преобразование. Относительно проявления стойкости в обращении с мольбами ко Всевышнему Аллаху, Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам сказал: между мольбой и ее принятием есть промежуток времени. Иногда в это время человек подвергается испытанию за испытанием. Иногда эти испытания бывают такими тяжелыми, что буквально ломают хребет человека. Но человек с доброй природой, проявляющий стойкость, ощущает аромат даров своего владыки даже в период этих испытаний и трудностей. И он смотрит на происходящее взором глубокой мудрости, и после этого к нему приходит помощь Аллаха. Секрет таких испытаний заключается в том, что у человека появляется большая страсть в мольбах, потому что чем больше волнения он испытывает и более страждущим он становится, тем больше увеличивается вероятность принятия его молитв. Так что не надо отчаиваться и проявлять нетерпение, и не надо плохо думать об Аллахе. У нас не должно возникать даже мысли о том, что наша мольба не будет принята, потому что в этом случае мы становимся отрицающими качество Всевышнего Аллаха, принимающий мольбы, то есть то качество Аллаха, благодаря которому Он принимает мольбы. Когда человек начинает так думать, он словно отрицает это качество Аллаха, хотя и не намеренно.
अपने अंदर इस्तिक़लाल पैदा करना है। Мы должны проявлять постоянство в мольбах, и нам необходимо обратить на мольбы особое внимание в соответствии с теми условиями, о которых рассказал Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам, и которые я прочитал, говорит Хузур. Мы всегда должны быть убеждены в том, что слова Всевышнего Аллаха никогда не бывают неверными. Всевышний Аллах изрекает в Священном Коране: «Я отвечаю мольбе взывающего, когда он взывает ко мне». Сура Аль-Бакара, аят 187. Поэтому нет никакого смысла отчаиваться. Да, для принятия мольбы назначено определенное время. Если каждое испытание будет делать нас еще больше поклоняющимися Всевышнему Аллаху, то мы увидим результаты принятия наших молитв. Теперь, говорит Хузур, я прочитаю еще одно изречение Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалам. Помните, что человек не может получить пользы от мольбы до тех пор, пока он не проявит крайнюю степень смиренности и терпения, и будет постоянен в своей мольбе, и никогда не будет проявлять недоверие ко Всевышнему Аллаху. И он будет убежден в том, что Всевышний Аллах — властитель всех сил и желаний, и он никогда не прекращает обращаться к Аллаху с мольбами. И тогда наступит такое время, когда Всевышний Аллах услышит его мольбы и ответит на них. Те люди, которые следуют этому принципу, никогда не будут несчастными и лишенными милости Всевышнего Аллаха. Они, несомненно, будут успешны в достижении своей цели. Всевышний Аллах — обладатель всей силы и мощи, и для совершенствования человечества Он создал закон, согласно которому достижение духовного совершенства невозможно без проявления продолжительного терпения. И этот закон Аллаха неизменен. А тот, кто хочет, чтобы ради него этот закон был изменен, проявляет дерзость в своем неуважении к Аллаху из-за своего невежества. Следует также помнить, что некоторые люди проявляют нетерпение и хотят, чтобы их дела решались очень быстро, словно по волшебству. Но я говорю, что если кто-то проявляет нетерпение, то он своим нетерпением не наносит Богу никакого вреда, но самому себе он причиняет ущерб. Пусть он посмотрит, до чего он дойдет, проявляя нетерпение. Посмотрите, когда Хазрат Юсуф, любимый сын Хазрата Якуба, алейхиссалам, отделился от своих братьев из-за их злодеяний, Хазрат Якуб, алейхиссалам, продолжал молиться за него 40 лет. Если бы он проявил нетерпение, то не его мольба не принесла бы результата. Он продолжал молиться на протяжении 40 лет. И он верил в могущество Всевышнего Аллаха, и в конце концов, по истечении 40 лет его мольбы вернули ему Юсуфа. На протяжении этого продолжительного периода времени некоторые, порицая его, говорили ему: «Ты напрасно ждешь Юсуфа». Но он ответил им: «Я знаю от Бога то, чего вы не знаете». Нет никакого сомнения, что у него еще не было никаких новостей о нем, об Юсуфе, но он сказал: «Воистину я чувствую запах Юсуфа». До этого он знал, что срок его молитв очень длинный, но ничего не говорил об этом, и если бы Всевышний Аллах пожелал лишить его молитв, то он быстро бы ответил на его мольбы. Но этот продолжительный срок обращений с мольбой является доводом в пользу того, что мольба будет принята, потому что когда щедрый человек заставляет просящего у него долго ждать, он не оставляет просящего лишенным подаяния, и даже самый скупой, если он заставляет просящего стоять долго у его дверей, он в конце концов что-нибудь дает ему. Наши мольбы, боль наших сердец и те страдания, которые испытывают наши сердца, не связаны с нами лично, а связаны с тем, что мы являемся целью их несправедливости, только потому, что мы уверовали в посланника, любимого Всевышним Богом. Так что нет никакого сомнения, что мы терпим все это ради Всевышнего Аллаха, и Он обязательно услышит и ответит на наши мольбы, и Он уже отвечает на них. Развитие Ахмадийской общины само по себе является доказательством того, что Всевышний Аллах на нашей стороне. Как я уже сказал, говорит Хузур, замыслы врагов очень жестокие, и они все еще вынашивают эти планы, но проявлением милосердия и милости Всевышнего Аллаха и выполнением Его обещания
обетованного Мессии, алейхиссалам, с целью укрепления нашей веры, Всевышний Аллах разрушает все планы наших врагов. सिर्फ पाकिस्तान में नहीं, И это происходит मालिक ने भी मुखालफत не только в Пакистане. जमात की तरक्की रुकी, Противодействие оказывается в различных странах мира, но, несмотря на это, развитие общины не прекращается. हमारी दूसरे मुसलमानों Когда я выступал в Европарламенте, говорит Хузур, один журналист задал мне вопрос: какое качество отличает вас от других мусульман и каким вы видите свое место? को पूछने के बाद Услышав это, у меня возникла мысль, что после того, как он спросил о численности нашей общины, он спросит: если вас еще так мало, то как вы можете распространять свои учения о миролюбии? इतनी थोड़ी तादाद है तुम्हारी, И я вспомнил тот ответ, который дал तो मुझे हसरीत मुझे साल третий халиф रहमतुल्लाह ताला обетованного Мессии, алейхиссалам, में आया на вопрос одного журналиста о численности общины. दिया था इसके सवाल पर कितनी तादाद है आपकी। तो उन्होंने फरमाया था कि आज 93 साल पहले Он ответил: था वो 1 करोड़ тот, кто 93 года назад был один, इतने अरसे вырос до общины, состоящей почти из миллиона его последователей. Теперь сами посчитайте, сколько нас будет через такой же период времени. करोड़ों में Я ответил этому журналисту таким же образом, сказав: इंशाअल्लाह ताला करीब है। Ахмадийской общине уже 123 года, и по милости Всевышнего Аллаха нас уже миллионы. Если Аллаху будет угодно, то недалеко то время, когда на нас будут смотреть как на одну из влиятельных общин в мире. तुम्हारा सवाल लगता है कि यही था। Я спросил его: ты об этом хотел спросить? Он сказал: да, я хотел задать этот вопрос. Я спросил: ты удовлетворен ответом? Он сказал: да, я удовлетворен. मकासद के हसूल के लिए नहीं, Но при этом мы должны помнить о том, что наше влияние не будет иметь целью достижения каких-то мирских целей. Более того, мы будем использовать это для установления власти Бога в мире и для распространения любви по всему миру. तरह की Поэтому нам не следует беспокоиться о том, что наши противники посредством своей несправедливости могут बता सकते हैं, остановить развитие нашей общины. तरक्की में रोक सकते Всевышний Аллах являет нам развитие общины. Более того, описав состояние последователей, любимых им и тех, кто будет им противодействовать в будущей жизни, Он даровал нам спокойствие. जुड़ने वालों और उनकी मुखातिब करने वालों की हालत का नक्शा खींचकर В тех аятах, हमारे लिए तसल्ली और सकीनत के समान которые я прочитал в начале проповеди, जो आया Всевышний Аллах शुरू में तिलावत की हैं, описал состояние последователей, любимых им людей и тех, кто оказывал им противодействие. कालू रब्बना गलबत अलैना शिकवतना व कुन्ना कौमन तालिन। वो यानी मुखालिफीन ये कहेंगे कि ए हमारे रब, Вот перевод этих аятов. हमारी बदनसीबी गालिब आ गई, Они скажут: что Владыка наш, हम एक गुनाह одолело нас несчастье наше, रब्बना अखरीना и мы были людьми заблудшими. ए हमारे रब, हमें इससे निकाल ले, यानी इस दोज़ख से О Владыка наш, выведи нас из нее гиены, и если мы повторим грехи наши, то воистину мы неправедные. काल अक्सर फीहा वला तकल्लम, कहेगा इसी में तुम वापस आओगे। Он скажет: идите прочь в нее и не говорите со мной. इन्नहु काना फरीकुम मिन इबादी यक़ूलूना रब्बना आमन्ना फ़ग़फ़िर लना वरहमना व अंत खैरुर राहिमीन। यकीनन मेरे बंदों में से एक ऐसा फरीक भी था जो कहा करता था, Воистину была группа из слуг моих, которые говорили: о Владыка наш, мы уверовали, прости же нас и помилуй, и ты наилучший из оказывающих милосердия. हत्ता ज़िक्रियन हत्ता अंसाकुम ज़िक्री व कुन्तुम मिन्हुम तज़हकून। बस तुमने उन्हें तमस्सुक का निशाना बना लिया, यहाँ तक कि उन्होंने Но вы сделали их посмешищем, пока они не заставили вас забыть поминанием меня, когда вы над ними смеялись. सबरू अन्नहुम हुमुल फाइज़ून। यकीनन आज मैंने उनको उसकी जो वो सब्र किया करते थे, Воистину я воздал им сегодня за то, что они терпели, так что они и есть достигшие успеха. Сура Аль-Муминун, аяты 107-112. वालों का Таков итог тех, кто были врагами любимых Богом людьми, и тех, кто отошел от норм общечеловеческой морали. Когда в будущей жизни им откроется истина, они скажут: बदबख्ती हमें घेर कर यहाँ одолело нас несчастье наше. И они скажут: एक दफा लौटा दे,
हमको भी नाफरमानी О Аллах, верни нас еще один раз. करें, Мы больше не будем ослушиваться Тебя. Если мы это сделаем, то мы будем творящими зло. Но Всевышний Аллах скажет, अपने किए की это не является моим законом. मेरे सामने से दूर हो जाओ। Вам воздастся только за то, что вы сделали. Прочь отсюда. Вашим пристанищем является гиена. Войдите в нее. Теперь никто не будет слушать ваших призывов и криков. सुननी थी अल्लाह ताला ने, Аллах внимает крикам и призывам только тех людей, которые в этом мире совершали добрые дела, ना कि इन लोगों а не тех, которые в этом мире творили зло и несправедливость. А в будущей жизни призывает его. बस ये अल्लाह ताला ने ऐसे लोगों से सलूक का जिक्र В этих аятах जो उसके рассказывается о том, как Всевышний Аллах отнесется к тем людям, которые враждебно относились к его посланникам. अपने बंदे की माफी मांगने के Тот Бог, который постоянно ждет, когда его слуга начнет просить у него прощения, скажет: यहाँ तो время уже прошло. मिलनी अपने यहाँ आ गया Теперь, когда вы уже здесь, вам будет воздано जो हरकतें за ваши дела, मेरे बंदों за те поступки, которые вы уже совершили в мире, мучая моих слуг, и за ваше плохое отношение к тем, кто поклонялся мне и старался установить величие моей религии, и за ваши попытки помешать тем людям, которые хотели развить мое дело. वो मेरे काम को आगे बढ़ाना चाहते थे, तुमने उनकी Вы не только мешали другим слушать их слова, более того, вы проявляли по отношению к ним большую несправедливость, и вы сделали мишенью своих насмешек и издевательств тех, кто произносил мою калиму. का निशाना बनाया, Более того, вы проливали их кровь. उनसे भी Так что о каком прощении теперь может идти речь? Сегодня никто не будет слушать вас. Идите в свое пристанище гиену и пребывайте там. आएगा। आज यकीन मेरे वो बंदे Всевышний Аллах скажет: के मुताबिक сегодня, безусловно, только те слуги мои, которые уверовали в посланника, пришедшего в соответствии с моим повелением и моим обещанием, достойны того, чтобы я оказал им свое милосердие и слушал их, и даровал им место в раю своего благоволения, и чтобы я воздал им, посмотрев на них взором любви, за то, что они были подвергнуты несправедливостям и мучениям. И я воздам им во много раз большим воздаянием, чем в мирской жизни. Всевышний Аллах скажет притеснителям и мучителям Божьих слуг: अल्लाह ताला फरमाएगा कि ऐ वो लोगों о люди, которые подвергали мучениям моих слуг, и это наша несправедливость, и ваше издевательство над ними настолько ослепили вас, तुम मेरी что вы стали пренебрегающими моей сущностью. मेरी इस हुक्म Вы забыли о том, что мучения верующих и убийства их приведут вас в огонь гиены. Вы забыли свой обет о том, что вы будете выполнять свои обязанности по отношению к Аллаху и по отношению к Его слугам. और उसके बंदों के हुकूक Так что теперь, когда вы забыли повеление Всевышнего Бога и стали пренебрегающими им, и стали теми, кто изменил повеление Бога по своей прихоти, से गाफिल हो गए, вы не имеете ко мне никакого отношения. के मुताबिक Вы грабили имущество беспомощных людей и жгли его. Вы захватывали чужое имущество и старались нанести ущерб их бизнесу. लोगों की Если у вас был общий бизнес, присваивали себе часть их бизнеса и поглощали принадлежащие им. इन जायदादों पर कब्जे किए, Так что теперь вам суждено испытать наказание гиены. को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की। Обо всем этом говорит Священный Коран. Не говорите мне о каком-то облегчении, прощении. लंबी फहरिस्त है जो तुम करते रहे। И затем Всевышний Аллах скажет тем верующим अब ये и просящим милосердия и прощения: जो कुरान करीम कह रहा है, сегодня, несомненно, вы будете причислены к преуспевшим из-за вашего терпения, стойкости, укрепления веры и ваших поклонений, и из-за того, что вы были моими слугами, и вскоре вы станете теми, на кого снизойдет любовь Аллаха, и вы станете обретающими милосердие и прощение Всевышнего Аллаха. की वजह से Таковы отличия, такими отличиями верующих от неверующих, लोगों में शुमार किए जाते हैं согласно этим аятам Священного Корана. और अल्लाह ताला के प्यार के मौरद बनने वाले। Пусть Всевышний Аллах причислит нас к числу тех, кто обретет Его прощение и милосердие. इन आयात की रूह से मोमिन और गैर मोमिन का फर्क। अल्लाह ताला हमें उन लोगों Пусть Он откроет все наши недостатки и слабости
И дай Аллах, чтобы और कमियों की पर्दापोशी мы стойко обращали внимание мольбам, की तरफ हमारी तवज्जो रहे। и чтобы мы были причислены к преуспевающим. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.